Помнишь, я тебе рассказывал, мы с Виталиком и с Лариской как-то за... ехали зимой через косу и заехали в магазин с голодухи, купили булку, ели ее с пивом и со сгущенкой, помнишь? И типа вкуснее блюда не было, помнишь? Но то сегодня я побил рекорд, сегодня попал в тот же самый магазин, ну 60 километров ехал после этих ракушек, этих блин, кузнечиков, этих лягушек, жара такая песок 60 км против ветра и такой доезжаю до того самого магазина короче захожу в этот а они уже переделали такой супермаркет типа знаешь уже по, -по серьезный уровень и такой зах захожу и думаю глаза разбежались сразу ну прикинь такой за захожу первым делом пиво зефир сникерс и чечель и такое а и мороженое да, да. Слушай, выхожу, выхожу и начинаю. Сначала мороженое съел, потом начинаю пиво, литр пива с пачкой зефира, 6 штук. Потом сникер с пивом, а потом чечель. Вот это набрался углеводами и, только потом стал адекватно думать, что мне надо на вечер похавать. Захожу, беру Беру хлеб, короче, сыр такой на вечер, помидоры, водку. Ну, такое, короче, похавать взял. А, а сейчас после гейзера на гейзер вернулся, потому что сгорел. Сгорели так ноги, спина, что, знаешь, облезла первая кожа, а, а та, что под ней начала гнить. Раны пошли и, и такие волдыри. Думаю, блин, чтобы не было рака кожи быстро на источник и ну и да и суставы иди внизу а сейчас уже после озера остановился добрался до затоки ну типа с другой стороны вот это шалиман по карте оно затока называется шел через три таких болота длинных таких грязевых озера блин ну минут сорок велик вел в руках потому что невозможно было ехать что не снял не снял потому что не снял, потому что регистратор был в рюкзаке, и, и когда хавал не снял, тоже регистратор был в рюкзаке глубоко. Так жрать хотел, что, что вообще было не до то, короче вышел на, на берег этой затоки и смотрю так с нее <laughs> вода так по чуть-чуть вытекает слушай чтобы ночью у меня не смыла <laughs> приливом каким-то но место изумительно вообще никого никого вообще даже ни мух ни комаров знаешь встретил перекати поле короче <laughs> сейчас буду с ним водку купить <laughs> водку пиво набрал закуся да ну <laughs> ну ветер трохи палатку пока ставил ты думал что улетит в море не, классно, все классно. Ну, да, давай, на, на связи, короче. Все, давай, счастливо, пока. Приеду, покажу, да, давай пока. Короче, прикинь. Встретил перекати поле. Настоящее. Глянь, не игрушечная. Такое. Оп. Чик. Смотри. Опа. Да? Класс? А это мы сейчас с ним будем праздновать. Смотри, помидоров у бабки купил домашних. Говорит, как тебя? Тоже Гриша? Гриша его. Гриша, Гриша любит морошу с перцем тоже. Он сникет. Давай. И не закончим. Да, Гриша, Гриша будет сейчас морошу со мной пить. Набрал кефир, простокваша, килька в море, сыр, Начнем с пивося, наверное, с гришей. А, а, нашел рачки. Одну конфетку на там, на косе. То был самый счастливый человек в мире. Я приехал, сразу рачки купил. Уже половину вдул. Но, А смотри, как тут красиво. Видно тебя? Как красиво-то. А, и вокруг никого. Перекати поле только, Гриша. Перекати, Гриша. Класс. Прикинь, сейчас у нас с Гришкой пикничок будет. А, ну, видишь, вода куда-то течет. За каким-то Беном Ладеном. И там я проходил эти грязные... А, ну, видишь, грязь. Все грязь. Ехать невозможно. Велик проваливается. И вот он течет куда-то, смотри. Я только себе думаю, чтобы я не проснулся с утра на необитаемом островке, потому что я так чуть-чуть на возвышении, но оно там вокруг. Прикинь, хорошо, блин. Прилив. Я представляю, как мы буксовать будем. Не, ну красота зато. Закатик. Точно прилив какой-то, да? Я еще в приливах не участвовал. А мой первый прилив. За него и выпьем, наверное, первую. А это что там за чучело в воде ходит? Я же думал, что я один. Не, глянь, еще какое-то создание. Что-то тянет идет. Креветок ловит, что ли? блин ну даже в пустыне нельзя одному побыть ну точно что-то ловит наверное на регистратор не видно там далеко что-то волочит за собой наверное сетки здесь, не люблю я. Да, если эта хрень за ночь будет, ой-ой-ой, будет смешно. А я же вещи закопал там в этом, на косе. Ну, закопал, да и закопал. На колеса налипло. А ноги показывал, да? Глянь, как открыли. Видишь, начал гнить. Это я такой себе думаю, блин, срочно на этот, на гейзер. Завтра еще пойду с утра, если выплыву отсюда. Вторая, видишь, какая. На жопе он. Велик, что, велик. Велик, как велик. Он в говне весь. А, это он лодку тащил. Он, видишь, уже сидит на лодке рыбу. ловит. Палатка, глянь, какая наспех поставлена. Ну, та стойка первая сломана. Я тогда сломал их велосипедом. В этом месте. Надо будет ее заменить. Это так корявенько стоит. Ну, что, короче, мы